пронзали сотни взглядов, где ждал подчас змеиный яд насмешливых ползучих гадов, собравшихся на маскарад. Дрожала, зябнула под платьем, неловко прячась в уголке, найдя сама себе занятие, платочек теребить в руке. А сотни краденных улыбок и отражались в зеркалах, пройдя сквозь ад своих ошибок, зависла в собственных мирах. Тут камень крикнул во смеянье, один из зала больно в грудь. «Дикарка, что за наказание? Вы только гляньте, кто-нибудь!» И каждый, проходивший мимо, насмешкой в лицо плевал. В душе взорвалась Хиросима осколками кривых зеркал. Внутри лишь выжженное поле растоптанных живых чудес, и закрывалась поневоле, и убегала в темный лес от встреч, разорванных на части, от лжи бездушных серых глаз, от игомыслий черной масти сбегала сотни тысяч раз. В роскошном зале, чуть живая, не веря, да и не любя, стояла девочка босая, стремясь собрать саму себя.